вот мы э, Слышим э, э, звонкий стук. Ну, Сейчас буду разбираться смотреть. Ну я думаю, что Э, ну я как его Э, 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 э оборвувал э, ну, успокоитель. Ну сейчас сейчас посмотрю. Нам надо снять э, э воздушный фильтр. И э, э и прыжку к клапану. Вот полты. Ну, э, трос под троса э, э, подсоединить. Ну и ну и сниму, чтобы не мешало. Так вот. Как я ну, и предполагал, э, но ну, оборвало э, строительник. Может ли его он, видать? Вот он. Я его сейчас зацепил, но вытащить не могу. Ну чтобы его вытащить, надо надо ну, попустить цеп. Чтобы чтобы попустить тряп, надо... Э, ну, открутить от, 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 от. Ну, вот так вот это вот ну колпач то вот этот ну попустил я колпачок и ну и сеп у нас и, ну и за иногда ну за таринбал и сеп попустил вот, вот у нас и вот Таскиваем отсюда э, наш ну, Успок успокоитель цепи. Вот он, э, теперь нам на надо э, подоставать э, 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 эти сами э, э, гайки из нашего э, усп -по -по -э, успок успок вот болт один и вот второй надо выкручивать болты ну и вот таким вот роубоуголь или чем-нибудь ну поддерживать гайки ну или можно использовать магнит вот так вот поставить и, и откручивать вот теперь достаю тоже э, магнитом ну, вторую вот горько. теперь сейчас возьмем новый э, успокоитель но ну, ну, уже берем э, нежелезный берем вот такой вот пласт э, э, массовый э, ну, их ну э, не э, обрывает но ну, это уже если там уже совсем уже цепь там болтается то может быть а так, а так вот они них хорошо так вставляется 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 вот, вот так вот вставляем вот так. вот, вот так вот нет ошибочка Вот. вот так вот вставляем. туда. Вот ну, и, э, э, и закручиваем э, Перед тем, как э, установить болт на место, ну, э, ну я мажу герметиком, ну, э, э, чтобы там масло не тяжело. После этого, как мы установили успокоитель, теперь заворачивая коленвал, и находим так сжатия, вот, чтобы цепь натянулась у вот. нас хорошо. Ну, и теперь, э, ну, за добро, чем до упора наш колпачок вот, вот он. Э, ну, колпачок надо, э, ну, закручивать ну, хорошо, ну, так вот, э, чтобы там, ну, ничего не по поломать, ну, и так с таким, э, ну, с более нормальным. Эй, ну, усть или Ну, вот, видим, и, ну, хозяин машины масло заливает, так скажем, образом. И очень хороший вид, вид, <coughs> видим, какой навод нас приголовил. После этого как мы установили натяжитель, Э, ну, берем клапанную крышку, ну вытираем вот здесь масло э, и ложим на новую прокладку. Э, вот ну, э, вот если ведуть, э, ну э, э, она ну, не встает на свое место, э, значит нам вот надо вот так вот ее вытащить и вот эти места ну, вот ну вот вот здесь вот не ложится потом вот э, вот э, здесь э, э, ну э, их надо подрезать. и э, ну если мы поставим их вот так вот то может э, ну э, 90 процентов э, гарантия, что будет э, э, из-под крышки э, бежать масло вот так вот нам ее э, надо подогнать э, ну, сразу по крышке вот я подогнал э, ну короче обычными ножницами ну вот сейчас видим э, прокладка хорошо лягла, э, ну, и там ее на несколько. Э, вот я поставил крышку и, э, ну, вот, видать, что она э, не сяла, э, ну, на прокул ладку. Э, вот теперь надо вот так вот э, пальцами прокулу ладку поправлять, э, чтобы, э, э, ну, лежка у нас э, вот так вот не болталась, э, ну в, в, вот так вот зажимать нельзя. Э, вот сейчас я э, поправил прокладку, и теперь у нас лежка э, ну, э, хорошо сидит и э, не, не болтается. Вот в этом положении ее нужно э, и, и зажимать. Ну сначала средние, потом здесь, здесь, ну и потом же да. ранние болты. Вот хочу показать, какой здесь был, был воздушный фильтр. Э, ну, э, железный наверное, корпус и ну, э, резинка. Ну, э, это, это еще, наверное, наверное э, ну, с, с советского союза. Вот так вот такой вот фильтр здесь стоял еще. Ну, можно сдавать ну, музей уже. Вот вытащил э э с этой машины э сапун. полностью забитый у их. Вот мы слышим, что мы попал. Который был работают Нормально Видно датчики Ну все, на этом все Всем удачи Удачного ремонта До новых встреч